Процессор, 9 минут считалось задача. А вот время расчета одного только шага процесса на одно процессорный вм 5 минут. А шаги там а, ну от сотой доли секунды или там пять тысячных. То есть шаг достаточно мелкий нужен. И вот с таким шагом посчитать считаете весь процесс на одно процессорный вм так практически очень сложно. Ну тут такие параметры, как ускорение параллельного алгоритма, эффективность алгоритма. Ускорение это есть отношение времени вычисления на одном процессоре, времени вычисления на NP-процессоры. А эффективность отношения вот этого ускорения число процессов и видно что так сказать вот ускорение да. у нас возрастает вот, с ростом числа процессоров а эффективность наиболее эффективна вот при 200 примерно процессорах, а дальше эффективность падает почему так это и должно быть потому что растет число обменов вот, то есть будет, если еще сетку, так сказать, большее количество узлов брать, тогда, естественно, большее количество, на большем количестве процессоров будет эффективен процесс. А вот при таком количестве узлов, тысяча на тысячу, у нас миллион узлов, встречаются через какое-то время, бранты левый вправо и засухает а вот здесь более острый угол 90 градусов и э, фронт пожара при тех же условиях без ветра значит, фронт и ширина дороги такая же по моему 5 метров пролазит но фронт пожара в данном случае преодолевает дорогу, переходит через нее, распространяется дальше. Почему это происходит? Потому что здесь прогрев происходит вот в кончике, в вершине угла, как бы с двух сторон. То есть слева и справа, ну если в плане смотри, сверху. Вот. И поэтому тут температура более высокая получается. Вот. А если спрямить, то значит, или вот даже вот такой угол 140 градусов, там прогрев меньше. И когда прогрев больше, то начинается пиролиз, и дальше, соответственно, горение, и фронт пожара преодолевает вот препятствия в виде дороги, расположенной в Значит, таким образом, ярусом леса и распространяются по ветру над ней в атмосферном воду. При этом они заносятся ветром перед фронтом пожара, выпадают эти частицы и образуют, моделировавшись генератором случайных чисел выпадения, и значит, образуют новые очаги пожара. Вот, соответственно, такие вот картинки вот этого заброса. Тут тоже вот полянка прямоугольной формы. Очень. И вот видно, как вот частицы выпадают, Получается такой рваный фронт, но эта картина гораздо более вот похожая на реальную, чем какие-то плавные фронты. Ну вот скорость света 10 метров в секунду. Видно, что полярная фронт обтекает дорогу. А здесь, то есть обтекает полянку, а здесь вот такой пожар преодолевает дорогу успешно. А при ветре 4 метра в секунду вот уже, а ширина дороги достаточно большая, там, по-моему, рабочий что-то порядка 35 метров стоит. Вот, и э, тут уже не может. При меньшем ветре не преодолевает это вот, в виде дороги. Ну вот, собственно, сейчас мы сделали модификацию этой модели. Вот э, скорее всего, модели турбулентности. Она должна, так и с учетом а, вот, а, а, генерации и диссипации турбулентности за счет взаимодействия а, потока с лесными горючими материалами тоже можно учесть на основе экспериментальных данных. Вот неких американцы сейчас не так давно проводили эксперименты. Бывает, чтобы вот эти коэффициенты турбулентности, как-то, так сказать, турбулентности следовать, они а, в аэродинамической трубе сделали такой а, стенд. Значит, на подставке у них поставили ёршики такие, как для прочистки, так сказать, вот, а, бутылок. Вот. И эти ёршики имитировали вид лесной массив и проживали соответственно какие-то формулы получали. Ясно, что эта модель такая условная, но тем не менее, вот как-то серьезные журналы, публикации есть. Мы так вот использовали эти формулы в модели, но пока он, вот, так сказать, еще не реализовали. Да, и тут мы отказались от кинетических формул, Потому что вот эти сложные константы энергии активации, предэкспоненциальные множители, они известны очень даже не заключение хочу показать спутниковые снимки лесных пожаров. Это вот пожары на 1 августа 2010 года. Инфракрасные датчики спутника нас ТР и Агба, обнаружили 400 очагов лесных пожаров в Центральной России. Вот в Московской области очаги пожара. Вот видите, восточный Москвы. Далее вот то, что творилось в Нижегородской области, где огонь поступал к Федеральному ядерному центру в сторону, помните, наверное, там, так сказать, президент были совещанием, стратегический объект, и все силы были брошены в тушения вот этих пожаров. Это очевидно своих пожаров в Рязанской области, тоже довольно сильно там все горело. Ну а это вот я в 2007 году отдыхал на греческом острове Закинтос. Тоже, если кто помнит, там на Пелупонесе были очень сильные лесные пожары. а, вот. а этот остров рядышком с Диалопанесом. Но там тоже вот возник пожар. А, вот я весь вечер он начался и продолжался практически до утра. Его вот ушили. Вот такая ночная как они весело Вот это самолет, на котором мои знакомые летали в свете пожара. Да. А этот спутник мы уже снизу, вот этот вот белый вот этот вот, вот И э, вот как распространяется длина пожара. А потом это сажа с морским прикоем. Значит, вот на пляже вот образовала такую контентуру. С прибоем вынесла сажа, есть такие пляжи. очень многие явления в том числе и всякие атмосферные модели прогноза погоды существуют, но тоже на базе вот этих а, уравнений вот сейчас самый наверное, эти модели расчеты дает а, центр среднесрочных прогнозов погоды в рейтинге банки европейский центр вот, на 5 Серия вопросов. Первый, кто кроме вас занимается расчетом лесных пожаров? А, ну вот у занимается, это в где? В основном у них там а, в Томске. В Томске. В основном у них вот двумерные модели вот, оси симметричные, такие вот с помощью которых реальные лесные пожары не посчитаешь, а больше, пожалуй, а, в Красноярске. У нас в стране Красноярским кто занимается. Я их работаю. Ну, Вопрос-то вот почему связан. Да? Даже гораздо более такие локальные и простые модели 20-летней давности всегда мы проверяли по результатам эксперимента. Потому что ну, уравнения ваши красивые, но значит, вот эти все коэффициенты они должны настраиваться. Данных для того, чтобы проверить, сейчас вполне хватает спутников, И не американских, а наши спутники тоже все это видят. Почему у вас нету, то есть вы говорите, что вы не можете взаимодействовать с МЧС, вы не можете взаимодействовать с Северным леса. да? То есть у вас, получается, нету как бы выхода на всего это, да? Ну, на сегодня, да. На сегодня, к сожалению, это вот, так сказать, модели, что у нас... модельные расчеты. С реальными экспериментами они, а а, так сказать, но реальных экспериментов нет, как вы сами как же нет? В 2020 году горели, горели леса, была куча видеоинформации, и вот это все обкрутить и настроить вашу систему. Нет? Нет. Это значит, чтобы настроить модель, надо, во-первых, задать количество лесных горючих материалов, прежде всего. Таксация леса Я... неизвестна. Все леса а нас, Да, к сожалению, лесная служба у нас вообще разрушена. И вот, так сказать, за лесом сейчас практически никто Ну, не это, не... это понятно, но все так равно эта система... практически невозможно.